Я что, не знаю, где что лежит, что ли? Дим, не надо. Да что ты ходишь-то за мной везде? Ты больная, что ли? Перед началом видео хочу сказать, что все ролики на моем канале направлены против употребления алкоголя и призывают к тому, чтобы никогда ни при каких обстоятельствах не пробовать и не употреблять наркотики. Все истории рассказываются просто как примеры того, как не надо делать. И я рассказываю о последствиях, которые бывают, если употреблять два этих вещества. О том, что такое соль, я слышал, но просто слышал. И вообще, те люди, которые мне это говорили, которые это уже на тот момент пробовали, они говорили, что это похоже на порох, только как бы мощнее. И все. О том, что это такая шизоидная тема, мне не говорили. Ну, может быть, просто сколько лет прошло, может быть, она со временем стала более шизоидной, я не знаю. В общем, я забухал дня, наверное, на 4. У меня уже не осталось там никаких денег. Я так, короче, гулял просто. И встречаю двух знакомых там на старом районе. Ну и привет, как дела? Привет, как дела? Они с баклажкой пива. Мы разлили эту баклажку. Я говорю, да я вот там гуляю, приехал там оттуда-то. Короче, ну ничем не занимаюсь, так, чисто слоняюсь. И они говорят, ну погнали к нам. Сейчас типа приколимся. Я говорю, ну пойдем, что мне. Тем более это было уже конец зимы, такая погода была нехорошая. Не к нам, а там к одному из них. Мы поднимаемся, заходим в комнату, причем на диване спит какая-то баба. Я спрашиваю, кто это? Мне говорят, типа, вообще не обращай внимания. А она спит, повернувшись лицом к стене. И я обращаю внимание на эту комнату, что нету стульев. И стола тоже нету. И, ну, то есть, как-то выглядит так это все странно. Они садятся на пол. Ну, о чем мы пьяные, я сажусь тоже на пол, на палас. И они достают, короче, баяны. Я говорю, чё? Они говорят, сейчас, типа, приколишься. Тема соль. И это, сейчас, короче, ускоримся. Вот. И я спрашиваю, мне говорили, что это как порох. Они говорят, да. Типа, это все оно так, оно и будет. Я про себя думаю, если, ну, похоже на порох, даже если мощнее, наоборот, я сейчас немного протрезвею и как бы, ну, посижу еще, допью там это пиво и срулю оттуда. Они замешивают, все, короче, меня ставят первого, и вот это вот происходит, вот эта подача, и первое, что мне охота сделать, мне охота сжать скулы и зубами прям вот так вот проскрипеть. Я сжимаю кулаки, я встаю на колени, то есть вот как-то вот так вот меня всего вытягивает, но при всем при этом, несмотря на то, что сжаты кулаки и зубы, я еще ощутил какой-то такой прилив немного тепла. Ну, я не буду говорить про вот это вот все приходы, это все не об этом речь. В общем, проходит вот эта вот подача, и я начинаю сразу, мне охота поговорить, я начинаю что-то спрашивать, они отвечают, я закуриваю сигарету, наливаю пиво, выпиваю, и мне один из них говорит, типа, потише, а то мы сейчас разбудим эту бабу. И у нас вот разговоры, мы сидим на полу, в середине вот эти мы прям шприцы побросали их, рядом диван, эта женщина спит, она взрослая, лицом к стенке. И мы разговариваем не просто шепотом, а это напоминает вот такой вот такой вот говор. Переговариваемся, курим, я скуриваю сигарету, тушу, закуриваю другую, говорю, пойдем в магаз еще сходим. Там рядом с этим домом, где мы были, был магазинчик такой, и там работала продавщица, которая, ну, под честное слово, она давала в долг, ну, правда, я заносил ей всегда, можно было у нее взять бухла. Они говорят, не-не-не,
как бы пока все, давай посидим просто, допьем там, что осталось. Ну, там еще там по стакану, наверное, оставалось. И мы сидим, вот шепчемся. Мы сидим еще минут 20, наверное, ну, как бы навскидку, потому что за временем там вообще не следишь. Допиваем пиво, которое осталось. И они говорят, все, давай прощаться, потому что одному из этих двух типов нужно было идти в милицию отмечаться, что он был на условке. И то есть, представляете, он вот в этом состоянии, перепедаленный, идет в отделение милиции, чтобы отметиться. Мы выходим из подъезда, прощаемся, я иду в магаз, в который я и собирался, беру себе 3 банки коктейля, убираю 2 в карман, одну сразу открываю, курю и начинаю звонить. Короче, мне вот охота поговорить было, с кем-то увидеться. Вот эта вот дурь в голове, я немного-то протрезвел, но вот эта вот шизуха, она сменила бухло. То есть я иду, я вокруг дома, пока набирал номер, думал, кому позвонить. Вернее, не думал, кому позвонить, набирал номера, но кто-то недоступен, кто-то не может, кто-то не отвечает. Я вокруг дома, соседнего от этого магазина, я обошел там, ну, наверное, несколько кругов. И потом уже вырулил на дорогу и пошел прямо. В общем, эти 2 приятеля, это уже потом мне рассказывал один из них, они сходили и отметились. Я не знаю, каким чудом они отметились. Ну, в общем, из милиции они пошли в магаз. Где-то они наскребли денег по пути. Или, может, у них было, я не знаю, потому что в этом состоянии ты не разберешь там, что происходит, что не происходит, что может быть, ты вообще не знаешь. Они идут в магазин и хотят купить себе коньяк. Они где-то разрулили денег на этот коньяк. Хотя не знаю вообще, как они вообще соображали. Заходят в магазин, покупают его, заходят за магазин, сразу разливают, выпивают. И один из этих парней начинает такую тему гнать, что ему продали какой-то там просроченный, он какой-то с каким-то запахом, что-то плохое. В общем, он говорит, меня типа все, этот продавец, он его обманул, загнал ему там какой-то фигни. Нужно, короче, пойти к продавцу и с продавца спросить за этот поступок, с кассира причем. Это был уже вечер, поставились мы часов в 12, наверное, дня. Был вечер, потому что, ну, как тот второй человек рассказывал, было уже так, ну, порядочно темно. В общем, они возвращаются в этот магазин. Вот этот парень, который перекрыл совсем, он идет к продавцу, говорит, пойдем поговорим, вот, нужно мне там что-то. Ну, короче, начинает доставать его. Они выходят, и продавец, короче, получает по башке. Хорошенько получает по башке. Разбивается там эта бутылка. Приезжают менты сразу. Короче, этих 2 приятелей пакуют. Там на 48 часов, по-моему, их задержали. И причем кипиш этот устроил тот парень, который же и ходил отмечаться. Ну и все, проходит сколько там времени, пока это следствие, там очень короткое, потому что сразу их отправили на освидетельствование. Выявили у них препараты эти в крови вместе с бухлом. В общем, парнягу этого закрывают. Я не знаю, сколько прошло времени с момента инцидента этого до момента суда, но как говорили, что там что-то очень все быстро произошло. И за это дали ему 3 года. Второго закрыли чуть позже за кражу какого-то телефона. Тоже он уехал, наверное, года на 2, но тому дали поселок, а у этого именно колония. Общий режим у него был. А я в этот день бухал как не в себя, я выпил эти 3 банки коктейля. Потом встретился с парнягой, который тоже ничем не занимался. Он взял еще пиво, несколько баклашек. Короче, все мы это пили. Домой я пришел на следующий день к обеду. Ну, естественно, я не спал все это время. Домой я пришел, что-то переоделся, лег, долго ворочался, смотрел в потолок, вспоминал вот это все, что было, как я там ходил, бродил. И все время думал, а что же с этими 2 товарищами? Вот как у них вечер закончился. Потом узнал. То есть вот так вот он у них закончился. Причем пока сидели в этой комнате на паласе, я ковырялся в нем, находил крошки хлеба какие-то. Мне казалось, что это рассыпанная соль. Я в руку набирал и проверял, что это такое. Родители изначально у этих 2 парней, они пьющие были. Я не знаю, сейчас живы они или нет.
но они пили прям так очень-очень капитально, и все об этом знали. Если бы не пили родители их, вот, и они с рождения не видели бы своих родителей в таких состояниях, я уверен, что судьба сложилась бы по-другому. Потому что все идет из дома, все идет от родителей. Если они такие примеры видят постоянно, то с кого им брать другие-то примеры? Вот, поэтому лишний раз задуматься тем людям, кто еще не все потерял, у которых еще осталось что-то, что можно это сохранить и укрепить. Друзья, это был канал «По дороге к трезвости». Напишите, пожалуйста, свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Бросайте пить, живите трезво. Ни в коем случае не притрагивайтесь никогда к наркотикам. Если так сложилась жизнь, что вы с этим уже знакомы, то подумайте о жизни, выберите жизнь, потому что каждый раз может стать последним. Всем мира!